Так интересно, как один смах пальца может повлиять на судьбу. Мне было 27, когда мы познакомились, и почему-то я сразу почувствовал волнение больше обычного. Ты поразила меня красотой лица и красотой письма. И с тех пор, как мы вместе, ты очень много изменила во мне. Во-первых, я точно стал добрее и отзывчивее. Я стал терпимее к людям, и именно поэтому я называю тебя «моя душа». Ты помнишь, как мы с тобой встретились в первый раз? Я запомнила, как выходила из метро Третьяковская, увидела тебя и подумала, что мы были бы очень красивой парой. Потом была встреча перед твоим отъездом в Тольятти, когда ты принес мне самый огромный в мире букет. Было твое возвращение, был наш первый поход на хоккей, была встреча на Воробьёва, где ты читала мне стихи, был твой переезд ко мне поближе, были наши первые признания в любви, наши первые путешествия, наши такие теплые осенние вечера с сериалом. Появилась новая жизнь, которую я очень полюбила. Благодаря тебе я знаю, что значит быть любимым, зная то крутое и нереальное ощущение того, что тебя точно ждут дома. Для меня замужество — это больше не про любовь, а про ответственность. Я всегда искала человека, который станет моим другом, который сумеет порадоваться за меня, который даст мне руку, если я в чем-то не уверена, который посмотрит на меня одним только взглядом, даст мне понять, что все в порядке. И именно в тебе я нашла все эти качества и бесповоротно в тебя влюбилась. А еще ты иногда бываешь самой милейшей девочкой на свете, и тогда я называю тебя мой Юсич. И это прям совсем наше. Я обещаю тебе, что я буду держать твою руку до тех пор, пока каждый день буду просыпаться и знать, что я живу с лучшим мужчиной на земле. Самым добрым, самым надежным, самым красивым и самым моим. Я бесконечно люблю тебя. Пусть все наше множится, становится лучше, счастливее и добрее. Я тебя люблю. Say for sure, but I wouldn't ask for more. Rest assured, we were made for this. Нам с тобой предстоит жить долго и счастливо, принимать совместные решения, договариваться даже в тех вопросах, где у нас абсолютно разные мысли. Тебе предстоит всегда говорить финальное слово, а мне предстоит помогать и никогда в тебе не сомневаться. Я уверена, что мы справимся. Я обещаю тебе это. Я обещаю сделать все, что я могу, и даже капельку больше, для того, чтобы рядом со мной ты была счастливой. Тебя мы, доченька родная, сегодня замуж отдаем. Не верится, что ты большая, тебя как в детстве мы ведем. Пусть будет жизнь твоя счастливой, пусть любит муж и бережет. Пусть каждый новый день семейный добро и радость вам несет. Очень вас люблю, очень вами горжусь. Счастья вам, любви и на долгие-долгие годы. Главное, что вы выбрали друг друга, значит, вы друг за друга горой. Спасибо большое, что вы в моей жизни появились, и я желаю вам, чтобы каждый день был примерно таким же наполненным эмоциями, как сегодняшний, чтобы у вас ваша дальнейшая жизнь была такой же классной, как и вы. Пускай все будет классно. Через 20 лет будем смотреть это видео и угорать. Скорее всего. Мы же всегда угораем, значит, и через 20 лет поугораем тоже.